Здравствуйте. Хочу поздравить свою команду и всех болельщиков с сегодняшней победы. Рад, что мы так сыграли, да. Игра была, мы готовились с ней, знали, что будет напряженная, так и знали, что очко-очко. Ну, задачу, в принципе, мы выполнили, победили. По игре где-то моментами получалось что-то, не получалось, да. Как обычно у нас, если мы доигрываем до конца все наши взаимодействия, комбинации, у нас все получается. Как только где-то прерываем, берем инициативу на себя, да, где-то что-то не доигрываем, то получаем часто в ответ атаки. Ну, в конце, игры говорю, все благоприятно для нас сложилось. Все, всех с победой, спасибо всем. Я не знаю, Женя проведется или нет, то, что очко в очко. Мы не хотели, чтобы игра так складывалась. Мы хотели победить, как и Николаев, более спокойно. Это первое. Второе. Спасибо болельщикам, как Одессы, так и Николаева. Сегодня была хорошая атмосфера. Ребятам очень понравилось и нравится играть. То есть мы для болельщиков и играем. Поэтому это второе. Третье. По игре, по игре очень много было моментов, то есть трактовка заслонов в нападении, чуть-чуть в борьбе. Нам дали быстрые фолы нашим основным игрокам трем, и нам пришлось по ходу игры перестраиваться. Поэтому это как повлияло. Мы начали менять и зонную защиту, и личную. И делали взаимодействие, когда наши первые номера доигрывали логически до конца. Взаимодействия. Были подготовлены атаки. Игра нормально складывалась. Но как только начиналась самодеятельность. Импровизация, та, которая не присуща нашей команде. И нашим людям, которые у нас есть, у нас наша сила в командной игре. Где-то кто-то у нас один выпадает, и у нас начинаются проблемы. Поэтому я, наверное, так отвечу. Николаев очень хорошо сегодня играл, здорово. Тоже и большие сыграли, и выиграли подбор. Боролись, то есть игра была на результат. И играли две равные команды. И сегодня мы победили. Я хочу поздравить наших болельщиков. И все руководство больше. Спасибо. Ехали сюда, знали, что будет тяжелая игра. Она так и получилась. Вначале у нас получалось и в защите, и в нападении. Оторвались там на 6 очков. Но после перерыва у нас что там? Дали слабинку, пропустили, они нас догнали, и в четвертой четверти мы не забили свои мечи свободные, потеряли много, они забили чистые мечи без сопротивления, и в конце было тяжело, уже мы как не ни старались, ничего не получилось, такая игра получилась тяжелая, обидно, была жесткая игра получилось так. Хорошая получилась игра. Поздравляю Одессу с победой. Вполне заслуженно. Проблема у нас возникла, когда мы провалили отрезок 8-0. И Одесса ушла в итоге на 7 очков вперед. И уже тяжело было доставать. Времени не так много оставалось. В конце игры могли вернуть игру, перевести в овертайм. Одесса хорошо сыграла в защите, как бы не получилось. Тем не менее, интрига не убита. Борьба за пятое место будет отложена до конца чемпионата.